На сегодняшний день, после больших отпусков, имеется в виду с 1 по 10 мая, объединение Павлоград уголь не работало, все включились в работу. Непосредственно и независимый профсоюз Горняков начал работу. Наша работа в первую очередь направлена на то, чтобы проанализировать, как была повышена заработная плата за апрель месяц. Всем было сказано, что в среднем заработная плата повышается на 10%. Однако по работникам, по работникам, не, у кажд... не каждый человек увидел эти 10% у себя в табульке повышения оклада. Это связано с тем, что у тех людей, у кого были персональные оклады или изначально повышенная заработная плата в виде роста оклада, Сейчас базовый оклад, возможно, увеличился на 5% или на 7%. Но все это делается к тому, чтобы снивелировать разницу в окладах по одной и той же профессии. То, что было ну, ошибочно, может быть, сделано 2 года назад. И поэтому э, мы сейчас нацелены на то, чтобы проверить, что фонд заработной платы, фонд заработной платы на каждом предприятии увеличился на 10%. У одного человека увеличилась зарплата на 5%, второго на 7%, третьего на 10%, а у кого-то на 15 и на 17% увеличилась зарплата. Вот. Но в целом фонд заработной платы увеличился на 10% это наша сейчас первостепенная задача перед тем как уже начать работу в комиссиях по заработной плате и комиссия по коллективному договору вот после майских праздников вот уже э, намечается заседание рабочей группы по зарплате и комиссии по коллективному договору кроме того у нас сейчас много вопросов еще по нашей такой первичной организации как клининг сервис это банчицы уборщицы прачки сатураторщицы на шахтах. Произошла встреча в шахтоуправлении Героев Космоса и шахтоуправлении Павлоградская с руководством организации Клининг Сервис, Сервис, контролирующие работы по обслуживанию территории и непосредственно профсоюзных организаций, непосредственно работниц этих шахт, членов профсоюза, банчиц, уборщиц, прачек, сатураторщиц. Было очень много вопросов. Действительно, это самая малообеспеченная категория людей в обменении Павлоград Уголь. Они получают до сих пор минимальную заработную плату 1378 гривен и выполняют ну, одну из тяжелых работ по Стирки спецодежды по помывке бань рабочих помещений, производственных помещений, уборки территории, ну, в общем-то, мало квалифицированная, но тем не менее тяжелая работа. Соответственно, было очень много вопросов, очень много претензий женщин. В основном это 99% работают женщины. И по обеспечению моющими средствами, и по обеспечению спецодеждой, об, спецобуви, резиновых рукавиц, э, ветоши и так далее. Ну и естественно, конечно же, по заработной плате. Потому что на сегодняшний день только профсоюз гарантирует им какой-то социальный пакет, какое-то э, социальное благо свыше, чем предусмотрено законодательство. Предприятие гарантирует только заработную плату и все. Остальные же помощи, путевки, иногда бывают суды, подарки к Новому году, к 8 марта. Это, 8 марта, это только профсоюз делает. К сожалению, предприятие об этом не заботится. И вот мы об этом все говорили, выдвинули свои претензии руководителям клининг-сервиса, детек-сервиса. На что получили ответ заверения, что максимально возможные подвижки в этом плане будут, что рабочие не будут страдать по крайней мере из-за отсутствия спецодежды, моющих средств, и в соответствии с ростом минимальной заработной платы четко будет увеличена минимальная заработная плата этих работников. Хотя наша Будем так говорить, долговременная задача и цель вернуть этих работников в состав шахт, шахтов управлений. Ну, это может быть долгосрочная перспектива. Вот такая работа идет сейчас в независимом профсоюзе городников Западного Донбасса. На віки в пам'яті народу 600-кілометровий піший похід шахтарів західного Донбасу на Київ у травні червні 1998 року. Як і коли почався робітничий рух, його етапи, його перемоги описані у книгах Ігоря Ледіна на Ізломі та Точка кипіння». Прізвища учасників пішого походу, їх фотографії занесені на сторінки книги і назавжди залишаться в пам'яті їх дітей та онуків. За питаннями придбання книги звертайтеся за електронною адресою npt-re або ж за телефоном 095 347 72 71 із 10 до 17 години. Незалежна профспілка гірників народилась на хвилі шахтарських страйків, коли існувала величезна заборгованість по виплаті зарплати шахтарям. Коли дійшло до того, що замість грошей шахтарям видавали продукти харчування та побутову техніку. В даній ситуації стара профспілка гірників не змогла забезпечити соціальний захист трудящих. Саме життя народило незалежну профспілку гірників у 1990 році. Нова профспілка не залежала від роботодавців. Вона стала авангардом. Боротьбі за права шахтарів України. Згадайте численні страйки та мітини на площах шахтарських міст. Згадайте, 600-кілометровий піший похід на Київ, коли лідери НПГУ йшли на чолі колони. І на сьогоднішній день незалежна профспілка гірників України це сила, що стоїть на захисті соціальних, правових та економічних інтересів трудящих західного Донбасу та всієї України. Найкращі вишиванки у нашому місті можна придбати в магазині Красуня торговий центр Гулівер. Їх купує тут навіть міський голова Анатолій Вершина. А де ви купували вишиванки? Магазин на першому етажі в Оліві. На пірому етажі, Вход який з правої сторони там магазинчик. Мене три вишиванки, одну і ту, і цю купив в цьому магазині. Магазин красуня для справжніх красунь та майстринь. В ньому можна купити не тільки вишиванку на будь-який смак, а й придбати тканину і потрібні аксесуари, щоб виготовити вишиванку самостійно.